Ребята, мой посуд, я Вану, уже... ты вот только что хорошо рассказал про гитару. Что это за гитара? Я могу рассказать, эта гитара подарена не мне, это гитара подарена Оксане Фроловой, Шубертом. Но набережной, Большой Смоленск. Ну, Дима, это подарена. Да, эта гитара есть. Тебе или Ване подарена вообще гитара? Оксане. Вот. А он это Оксана, а его бывшая жена. Ну, гражданская жена. А почему Оксана подарила тогда? А потому что она художник, потому что она создала страницу. А, подожди. Потому что она создала страницу научной библиотеки Академии художеств. Дима, Оксана, она не музыкант, она художник, но она не музыкант, да? А в чем разница? Нет, ну как, художник-то рисует. А в чем разница, да? Нет, а Шуберт играл на гитаре? Музыкант — это струна, нет, а художник-то владея кистью. Ты так не лезь немножко. Оксана Фролова. Нет, потому что они одинаково. Не влезли. Это не одинаково. Музыкант, нет. Это совсем не одинаково. Ребята, музыкант и художник — это совсем не одинаково. Твоя жена тебе подарила гитару, а ты вообще... Не мне! А вот что спрашиваешь? А вот, кстати, вы... гитара-то... Не... А Дима, Дима у нас... Ты не лезь в дебри, а, пожалуйста. Дима у нас вообще не музыкант и не художник. Я водитель «Газели». О, водила «Газели» и все. Ты гитару... «Газелевод». «Газелевод», да. И «Собаковод». Собака вот, да. Ну так вот. Подожди, нет. Локи он не подарил. Нет, это гитара не дарится. Он дает ее в работу. А, ну, это не твоя? Нет. Это Дина гитара? Нет. Оксанина. А, да, это гитара даже не Дина. Даже не Дина. Оксанина, его бывшей жены. Потому что она нарисовала ее на картинах. Потому что эта гитара есть на картинах. Оксана, хоть тебе подарить? Гитара должна работать. Нет, Оксана, хоть ее. А вот гитара зарабатывает деньги собакам. Оксана, наверное, не хочет. Не хочет, да. Хочет, не хочет Оксана, но эта гитара есть на... Реально есть на картинах Оксаны. Давайте, давай, девочка, давай коньячку тяпнем. Ну, Зай, давай коньячку вмажем и тяпнем. Дим. Слушай, я не пью, мне за руль сегодня. За руль, газель, которую мне тоже подарила Оксана Фролова. Не пью.